огромный мир вокруг и мир бездонный в нас. В сознании живут вчера, сегодня и сейчас. Прекрасные мечты, минуты сожаления, успех, любовь, волнение, удивление проходят чередой, как яркое видение, как бесконечный сон, как мира вдохновение. До нас что было, мы не знаем, и не боимся не узнать вовек, что будет после нас, переживаем. Уж так устроен человек. Куда уйдут весенние поля, предутренний рассвет и запах неба? Куда уйдут родные и друзья? Ох, если бы мы узнать могли бы. Весь этот мир таинственный, бескрайний, как сказка добрая из глубины веков, приснился нам, как ветер ранний, слегка подумал и затем умолк.